Сегодня мы расскажем вам о самых удивительных обитателях Марианской впадины. Гигантские бокоплавы. На первый взгляд можно сказать, что эти существа похожи на огромных креветок, но на самом деле они относятся к отряду разноногих ракообразных и по своим видовым свойствам очень далеки от любимого всеми деликатеса. По результатам исследований ученых, размер бокоплавов напрямую зависит от глубины их обитания. Чем глубже проживает особь, тем длиннее она вырастает. Некоторые виды этих членистоногих вообще превышают длину в 30 сантиметров. Для сравнения, их мелководные собратья в среднем достигают 1 сантиметра в длину.